Всем привет, с вами Камила. Добро пожаловать на мой канал Камила Alien. Сегодня у нас будет обзор на Ninja Slime. Ну, это мое первое видео с голосом, так что, пожалуйста, поддержите меня, поставьте лайк, подпишитесь и не забудьте про колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. И так, сегодня я купила Ninja Slime. Он вот такой вот фиолетовый, он меняет цвет на голубой цвет. Его нужно согреть, и он меняет цвет. У меня уже был один Ninja Slime, и он был шоколадный, но он был у меня очень давно, так что я хочу снять обзор на вот этот слайм. Мне очень нравится его баночка, оформление. Очень красиво все. И баночка очень красивая. И такая вот толстая прям. Вот этот слайм я еще не трогала. Я почему-то совсем не знаю, почему в нем так много пузырьков. Это, наверное, из-за того, что когда он ехал, тогда в нем собрались пузырьки. Давайте я его вытащу. Вот я очистила всю баночку. У меня она хорошо очистилась, а у некоторых слаймеров вообще слайм не отходил от баночки. Давайте баночку берем. И слайм на прозрачной основе. Первое, что я хочу сказать, он очень приятный, он очень мягкий. И он не желейный, а даже можно сказать плотный. И что я скажу насчет его запаха? Запах у него, конечно, он вроде бы пахнет черникой, но он, конечно, его запах чуть-чуть кислый такой. Я даже не знаю, как его объяснить. Он приятный и в то же время так себе. Ну и, кстати, на камере он такого более синего цвета. А вот в жизни он такой прям фиолетовый, такой, ну, как сказать, пурпурный такой. И давайте посмотрим на его свойства. Вот тут чуть-чуть сушенки. Он хорошо тянется, прям прозрачную такую пленку. Он очень громко хрустит, как по мне. И хорошо кликает. Сейчас я хочу попробовать надуть пузырь, если у меня это получится, так как тут камера. И не получится надуть пузырь. Но слайм очень приятный на ощупь. И очень хрустящий. Кстати, давайте попробуем закрутить из него розочку. Смотрите, он зеркальный, кстати. Он становится зеркальным, это реально. Для меня это шок, если честно. Даже то, что он чуть-чуть совсем зеркальный, это мне очень нравится. Я сейчас попробую закрутить из него зеркальную розочку. В жизни он реально очень зеркальный. На камере почему-то это не видно. Вот, он чуть-чуть зеркальный, это видно. Ну, сейчас я его попробую закрыть и посмотрим, как он меняет цвет. Ну, еще раз повторяюсь, вот в жизни он такой более розово-фиолетовый, а на камере он какой-то синий. Но это не очень. Ребята, я просто в шоке, но он реально так быстро поменял цвет. Когда я его нагрела, он еще размягчился. Посмотрите, какой у него приятный цвет. Очень классный, такой нежный, прям голубой. И, кстати, не обращайте внимания на вот это. Блин, он, смотрите, еще очень долго не меняет цвет. Уже где-то минут 2 я его таким синим жмякал. Просто я в восторге от этого слайма. Мне он очень нравится. И не обращайте внимания на посторонние шумы. Просто у меня открыто окно. И еще все дома. Сейчас я сделаю, чтобы он был очень хрустящий. Блин, он уже не меняет цвет минут 5. Я просто в шоке. И, кстати, я всем советую вот этот вот слайм. Вот запомните, этот слайм. Он очень классный. И, кстати, стоит он очень дешево. На экране появится цена в рублях и в тенге. И я хочу проверить, затвердеет ли или уменьшится ли слайм за какое-то время. Вот, смотрите, он уже потихоньку меняет цвет на фиолетовый. Сейчас я буду им хрустеть. И посмотрим, как он поменяет цвет. Ой. Например,
уменьшится ли он за месяц или 2 недели, или неделю. Напишите мне, какую дату вы хотите. Ну, не дату, а через сколько снимать видео про этот же ниндзя слайм. Я еще раз советую всем вот этот слайм. Он и кликает хорошо, и очень хорошо тянется. Жаль, что я не могу вам показать. И хрустит. Очень классно. Еще и так круто меняет цвет. Еще долго держится. Потому что я очень довольна своей покупкой. С вами была я, Камила Алиен. И до новых встреч. Всем пока-пока.